Всем привет, друзья! И те зрители, которые будут смотреть это видео, я сейчас буду готовить такое лекарство от простуды, чтобы вылечить свое горло, если очень сильный кашель. Рецепт такой, этот рецепт очень помогает избавиться от кашля, укрепляет иммунитет, так как имбирь можно здесь добавить и такой у меня есть, и можно корешками, да? Ну, Мама, имбирь. дай мне посмотреть, какой. Дочь, давай, я сейчас сниму потом, хорошо? Здесь у меня мед я приготовила. Лимонный сок, можно лимон выдавить, но у меня нету сейчас лимона, я буду добавлять Мама, вот это. понюхай. И нужен будет еще лук. Я взяла луковицу, но я взяла побольше и хочу сделать это в банке. Если есть банка поменьше, но я не стала сейчас идти брать маленькую банку, я решила сделать в этой. И я хочу сделать такое лекарство себе и детям, ну, всей семье. Значит, сейчас я начищу лук, порежу его мелко-мелко, чтобы он пустил сок с медом, вот это все буду добавлять. Примерно все в одинаковых количествах. Ну вот если, например, добавляем лимон, 1 лук, там ложки 2-3, ну там по вкусу, да, меда. И все это сюда добавляем, и оно должно настояться сутки точно. И смысл такой, что этим полоскать горло, ну и немножко запивать. Глотать это лекарство. Оно очень помогает от простуды, от очень сильного кашля, который можно убрать. Мне этот рецепт дала зрительница, и сейчас я буду это делать. Чистим лук. Сейчас все плакать будут. Я взяла побольше луковицу. Можно поменьше. Но то как лечиться будут все. Так, значит, что делаем? Мама, я не хочу лечиться. Я режу вот так вот, чтобы помельче было это. В общем, мелко нарезать. Режу так. Потом вот так нарезаю мелко. И по возможности я уже плачу. Мама, а до чего ты делаешь? Так, руки убери. Мама, а до чего ты делаешь? Лекарство делаю, чтобы не кашлять. Ты тоже будешь пить, да? Угу. Будешь пить лекарство? Угу. Я тоже сказала, буду пить лекарства. И укреплять иммунитет, да? Угу. Чтобы не болеть. Угу. Сейчас как раз сезон простудных заболеваний. Все болеют. Вот как раз этот рецепт Да. кому-то пригодится. Угу, да. Только я точно такой же Угу, делала мед и лук просто, и все. Сок. Выдавливала. Ничего. И он просто постоял, и я потом давала пить детям. А вот это вот с имбирем и с лимонным соком, это мне дала зрительница. Спасибо ей огромное за рецепт. И думаю, что многим этот рецепт пригодится. И он не такой затратный. Все есть. То, что имбирь сейчас очень дорогой корешками.
А порошковый недорогой. Купить можно везде, в магазинах продается. Так, и вот так будем мелко-мелко-мелко нарезать. Только я плачу от него очень. Если есть возможность, вы можете не нарезать, а, например, ну, через мелко, как он режет там, комбайн. Ну, тут смысл такой, что он потом сок вот это дает, лук. Настоится и будет давать сок. Я вот думала, хватит эти две или лучше половинку. Ну, тут примерно, не обязательно смотреть будете. Но еще скажу, что вообще у меня аллергия на мед. И я как-то одно время всегда лечилась. Ну, горлышко заболит, я раз в рот мед и хожу, как конфетку сосу. Держу во рту. А потом в один прекрасный момент у меня оказалась аллергия на него. Высыпала. И теперь я немножко осторожней. Стараюсь его меньше кушать в маленьких количествах. Но это для тех, вот у кого, если есть такая проблема, что думают, что если аллергия, мед вообще кушать нельзя. Я думаю, что можно, только в маленьких количествах, по чуть-чуть. И увлекаться. Тем более в таких целях, которые надо полечить горло. А сейчас что ни возьми, все лекарства с медом связаны. Так же? Я думаю, что так. Вот так нарезали. Еще можно покрошить помельче. Все это будем заливать. Кашицу эту делать. Вот. Теперь мы высыпаем мелкий лук, который нарезали, сюда. Аккуратненько. Даже полезно им просто вот так порезать. Я, когда готовлю, тоже всегда дышу. Это очень полезно. Как раньше всегда повесили мешочек. А что ты делаешь? Лекарство. Да? Повесили мешочек и дышим. Как это полезно и нужно. Так, все. Теперь у нас вот здесь вот ложка. Сок лимонный. Мы такой добавим. Это что же сок лимона? Да, может быть, какой-то не совсем такой, но по идее всегда его в выпечку добавляют и нормально. Да, он прям такой мутненький, как будто вот как сок лимона выжатый. Так. Все. Это примерно буду сейчас смотреть. Вот представьте, выжать целый лимон. Вот сколько нужно сюда ложек. Я думаю, 5 ложек нормально будет. Для этого количества. Так. Я пока резала лук, разревелась. Так. И теперь добавляем имбирь. Ну, здесь имбирь я добавляю примерно 1 ложку. Он вообще очень крепенький такой. Знаете. Ну, есть, конечно, тоже противопоказания с имбирем вроде как должны быть какие-то. То, что его много нельзя употреблять часто. Ну, я так слышала. Так, и мед добавляем. Сейчас, подожди. И добавляем мед. Вот, чтобы сладенькое было тоже. Представь, тут же лимон еще есть. 3
примерно. Мам, да. Вот сок вот даст. Вот эту кашицу надо перемешивать. Может, еще сейчас добавлю меда. Ну, я сейчас посмотрю. Эта кашица должна будет постоять. Пустит сок. Так. Вот так надо сделать. Ой. Простите за этот. Пустит сок. Это кашица. И потом оно постоит. И вот эта водичка, которая будет здесь, ее нужно будет... Ну, когда сделается все, я покажу. Ее нужно будет полоскать, во рту полоскать и по чуть-чуть глотать внутрь. Ну, не обязательно прям всю, но можно. Но именно вот обрабатывать, когда полоскаешь, вот горло обрабатывать. Я тоже плачу. Ты тоже плачешь? Глаза. Только. Я сейчас жидкости попробую на вкус. И мед, и лук, все чувствуется, все сразу чувствуется. Вот. Ну, а теперь оно постоит, я закрою крышкой, оно настоится, и потом покажу, что получилось. Я добавила вот сюда еще мед, чтобы послаще было чуть-чуть. И теперь оставляем, чтобы настаивалось. Ну, сутки, можно больше. Они спят. Вот так вот сок дало все это. Вот Сейчас так я они спят. процежу, ну, уберу лук через тряпочку, чтобы только сок был. В общем, приготовила я, сколько тут получилось этого сока, сейчас покажу вам. Вот. В другую баночку перелила. И теперь принцип такой, что нужно набрать немножко вот этого вот водички, этот сиропчика, да, пополоскать и по возможности один глоточек сделать в горло, чтобы попало. И так вот, особенно вот если сильный кашель и ты не можешь остановиться, вот это вот останавливает. Так что попробуйте. Я сейчас это буду делать, но я думаю, никому не интересно, как я это буду делать. Вот. И вы сделаете тоже, приготовьте такое. И потом я расскажу, как оно мне помогло. Ну, а всем пока! Лечитесь и не болейте, выздоравливайте. Поднимайте свой иммунитет.